сугробах белобоких ждали звери Новый год, доводили хоровод. Солнце зимнее сияет, лед на речке замерзает, из-под белыми коврами Новый год не за горами. По заснеженным лугам, по замерзшим берегам, через заросли лесные мчатся сани расписные. В красной шубе Дед Мороз, он Снегурочку привез. Будет ночью колдовать, чудо-елку зажигать, чтобы весь лесной народ веселился в Новый год, чтобы пели и плясали, конфетти на снег бросали, чтобы песни вместе пели и на елочку смотрели. Под санями снег скрипит, Дед Мороз устал и спит. Только что-то вдруг случилось, в серых тучах солнце скрылось, вьюга зимняя царица на волшебных крыльях мчится. Не бывать в лесу веселью, не плясать вам всем под елью. Принесу я вам беду и Снегурку украду. Вьюга водит, вьюга злится, в танце бешеном кружится, со снегами замела и Снегурку забрала. Дед Мороз проснулся, ах, только варежка в руках. Где ты, внучка? Отзовись и на праздник к нам вернись. Но в ответ лишь тишина, далеко теперь она, на далекой снежной туче, по небесной белой круче. В замке дивном ледяном спит Снегурка тихим сном. Дед Мороз созвал зверей. Собирайтесь поскорей, внучки милые, помогите, да ко мне ее верните. Звери начали шептаться, как же с юга нам тягаться, как Снегурочку найти, как же нам ее спасти. Молвит мудрая сова, в древней книге есть глава, как добраться до чертога, там указана дорога. Да за ликом колючим, да за лесом задремучим, за сосновыми барами, за скалистыми горами, на опушке обрыва величаво и красиво, подпирая небосвод, ель огромная растет, словно башня толстый ствол, ветви лапы, словно стол, шиши гроздья бородой, подножья мох седой. Вы, отважные зверюшки, забирайтесь на верхушку, аж до самого конца, оттуда до дворца. Вы Снегурочку хватаете, убегаете, улетаете, да держитесь друг за друга, может, вас не тронет вьюга. Расхрабрился тут зайчонок, хвост трубой поднял лисенок, в путь пустились кабаны и волчата ворчуны. Мудрый дедушка Бобер птиц собрал цветной ковер. Тот ковер, как самолет, всех до замка донесет, словно пестрая поляна, словно шар великана, словно праздничный салют, птиц зверей несут. В красных майках снегири, куропатки глухари, воробьи и шелестели, в замок вьюги полетели. На земле остался лось, жаль, никак не удалось вверх поднять его такого длинноногого, большого. Царствие вьюги красота, только скучно пустота. Лишь морозные узоры да сосульки, словно горы. В снежных искрах купола, ледяные зеркала, сад волшебный изо льда, а Снегурка спит, беда. Звери влезли во дворец, и тепло от их сердец растопили колдовство, только лужа, нет его. Тут Снегурочка проснулась, удивилась, оглянулась, а вокруг полно зверей. Все кричат: скорей, скорей, просыпайся, поднимайся, убегай, спеши, спасайся. А не то проснется вьюга, и тогда нам будет туго. Вдруг раздался гром и звон, снег летит со всех сторон. Все плясало и кружилось, тут хозяйка появилась. Вьюга просто обмерла. Я вас в гости не звала, угощать я вас не буду, убирайтесь-ка отсюда. Смело вышел киви еж. Ты Снегурочку не трожь, не стойка на пути, мы пришли ее спасти. Вьюга
поутру захохотала, замела, захохотала. От меня вам не уйти, и Снегурку не спасти. Но пришло на помощь солнце, и лучом через оконце вьюги яростно коснулась, а потом, как размахнулась, как ударила по льду. Вьюга, я к тебе иду, растоплю я твой дворец, царству злобному конец. Унесли на крыльях птицы и Снегурку, и лисицу, и зайчишек, и волчат, и мышонка, и бычат. Только к лоси все спустились, вдруг на ялке заискрылись небывалой красоты серебристые цветы и гирлянды ледяные, серебристые, резные, украшения шары, доски с тонкой мишуры. На верхушку солнце село, шпиля нет, совсем не дело. Замок вьюги я разбила, а про шпиль совсем забыла. Посияю на верхушке, эй, не против вы, зверюшки? Все, конечно, согласились, в пляс на радостях пустились. Подоспел и Дед Мороз, он мешок в санях привез. Подходите, не зевайте, да подарки принимайте. Звери прыгали, смеялись, у саней они толкались. И подарков всем хватило, то-то весело там было. Месяц солнце заменил, звезды с неба поманил. Серебром они взлетели и рассыпались по еле. Новый год вступал легко, в белый снег, как молоко. Ветром тихим он промчался и на искорке распался. Чудо-искра на дорожке, на сугробе на ладошке. Волшебство в лесу металось, всем по искорке досталось. Вот и подошло к концу